здравствуйте. Которая уже успела прокатиться Давай. и подержать Скажите, пожалуйста, наше ощущение. Ощущения непередаваемые. По большому счету, подо мной была огромная э, многотонная машина с огромными возможностями и силой по преодолению всяких препятствий. Но управление, она легкая, как игрушка, абсолютно легкие, ага. мягкие педали, абсолютно чувствительный как бы, руль и шикарный гидроусилитель руля. И я думаю, что э, Вообще эта машина это знаходка для нас, для, для, как бы, для военных. Это благодарно проведению, что так получилось, что сошли звезды в одном месте. А мы все в одном месте встретились, как бы все так мед, Риаго, как бы Олег Хоменко и я. И вот два автомобиля, которые были бесхозные мы нашли и прекрасных хозяев в лице как бы, э, армейского спецназа. Мы, э, Думаем и надеемся, что таких автомобилей будет много, огромное количество, потому что зима холодно. и это самый по проходимости самый лучший автомобиль для эвакуации и самый лучший по комфорту как бы для водителя и для тех, кто будет перевозить в этом автомобиле. Со, со своей стороны мы как волонтеры. Кроме того, что, собственно, мы нашли этот автомобиль, мы его точно так же как бы, дополним всевозможными необходимыми медицинскими средствами и будем как бы, помогать медикам, которые будут на нем работать. И самое большое пожелание, поскольку этого автомобиля у них просто будет, как меньше будет раненых и как меньше будут задействованы те досилки, которые находятся в кабине каждого автомобиля. Да, автомобиль очень нужный, но я желаю все-таки, чтобы он был. Чтобы можно меньше задействовать, чтобы меньше ранений, меньше. Пусть он просто будет у них. Да, пусть он пусть просто я, будет. Как надежда, что да. будет спасение. Но на самом деле тут люди живут и, и не страдают. И надеемся, что когда-нибудь эта война закончится. Спасибо большое. Вам спасибо.